Рецепт от кашля, который использовали наши бабушки. Всего 3 простых продукта, которые есть у каждого дома. Берите одно яблоко, одну картошку и одну луковицу. Не чистим ничего, просто кладем в кастрюлю и заливаем литром воды так, чтобы она покрыла все ингредиенты. Ставим на огонь и ждем, пока закипит. Когда вода закипела, убавляем огонь и варим до тех пор, пока воды не станет ровно половина. Обязательно переворачиваем продукты, чтобы они отдали все свои целебные свойства. Получается удивительный золотистый бульон. Процеживаем через ситечко и готово. Это натуральное средство помогает от любого кашля, сухого, мокрого, застарелого и даже от кашля курильщика. Принимайте по 1 столовой ложке каждый час, и кашель быстро отступит. В закрепленном видео рассказал, где сейчас звонить по видео бесплатно, когда WhatsApp и Telegram не работают.